Делаю то, от чего даже самые искушенные девушки будут в шоке. За основу беру изысканный белый мрамор мелкой фракции. Смешиваю с экологично чистой полимерной смолой вместо эпоксидной. Засыпаю в форму и ставлю на вибростол. Делаю замес из смолы и мрамора более крупной фракции. Это даст нам глубину и фактуру. Засыпаю в форму на пару сантиметров. Сверху опять закрываю все это мраморной крошкой мелкой фракции. Через сутки вынимаю из молда и шлифую дно. Вставляю в дозатор. Готово. И еще больше изделий на моем сайте в шапке профиля.